Всем привет, готовили сегодня будет видео кекс за 5 минут. Поехали! Нам понадобится тарелка, яйцо, стакан, блендер, растопленное сливочное масло, мука 4 столовые ложки, сахар 4 столовые ложки, какао 2 столовые ложки, молоко 4 столовые ложки, а сама столовая ложка. Поехали. Нам нужно все эти ингредиенты перемешать в большой тарелке. Яйцо и все остальное. Помешаем. Вот что у нас получилось. Вкусно, не правда ли? Что это было? Теперь нам нужно взять стакан с ложкой и пол чашки этого всего туда. Ждем. Готово? Готово. Правда вкусно. Ну а второй надо еще третий, точнее, поставить на минутку. Зачем я поставила 2? Так, обратно. Ждем. Ждем. Еще чуть-чуть осталось. 2 hours later. Не правда ли вкусно, ребят? В общем, всем приятного аппетита, те, кто сам делает. В общем, всем пока, ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, чтобы не новые видео. И всем до свидания, пока. Вкусняшка.